Соответственно, дается команда и туда летит в мавик. А на тему того, что они говорят, какое подразделение э, якобы убило, ну все прекрасно на линии фронта знают, кто с кем воюет. То есть, если стоит, грубо говоря, наша третья штурмовая, они знают, кто через там 500 метров какая армия, какой пол, какая дивизия э, находится. Поэтому это, скорее всего, они э, завалили своего. И просто преподносят это как типа, как заметь скандал? Ну, не скандал. По сути, им не важны люди. Как всегда и говорилось во всех интервью, 200-й орг гораздо лучше для своей страны, нежели э, пленный орг. Потому что после возвращения пленный орг расскажет, что, что ему здесь ничего не запенивали, ничего не отрезали, его лечили, кормили, ну и так далее и тому подобное. Если вас поменяют и будут пробовать отправить назад на войну, Второго раза не будет. Почему? Я что-нибудь сделаю с собой. Что-нибудь сделаете с собой. Поэтому да, скорее всего сейчас зрители, которые смотрят, могут в этом месте начать там, говорить о том, что зачем мы их там, тратим на них столько денег, зачем мы э, с ними там сюсюкаемся. Э, ответ следующий: это значит, у этих людей, кто так говорит и пишет, э, никого нету в плену или они с этим не сталкивались. Поэтому обменный фонд должен быть и он должен э, пополняться. Если мы будем их в плену там как-то унижать, оскорблять. Ну, во-первых, мы должны понимать, что эти люди, которые их охраняют, они точно так же ходят между нами. Мы хотим жить с людьми, которые там избивают чувака в плену. Нет, кому, ну, кто от этого получает удовольствие? Ну, тоже непонятно. То есть, ну, я пишу, что, опять же, вот эти комментаторы, или это там боты, или это полезные идиоты, которые типа піднімають в соціумі в нашому в нашому обществі накаляють градус, вот примітів примитивні, примітивніший зрада і серії їх много в плену, їх нам дорого задержать. Ну такое собі ви згадали про те, що тільки люди, в яких хтось знаходиться в полоні, до кінця розуміють, що. Цю... Важливість ситуації, зокрема поповнення українськими військами обмінного фонду з російських окупантів для подальших процедур обміну, на які ми так чекаємо, і в мене таке запитання. Я думаю, вона хвилює зараз десятки тисяч українців, які мають власне не тільки тих, хто потрапив в полон близьких, а тих, хто, наприклад, зник безвісті на фронті. Ми знаємо, що існує координаційний штаб з питання поводження з військовополоненими, але часто е люди від можливо якоїсь зневіри або недостатньої інформації починають займатися якимось самостійним пошуком, і часто це. Ну, мені здається, шкодить, зокрема, коли вони виставляють якусь особисту інформацію про військового, який зник або тим паче знаходиться в полоні, всю особисту інформацію, включно з фотографіями, з якимись фотографіями документів, навіть навіть намагаються шукати через родичів в Росії, як ви до цього ставитесь. Смотрите, я к этому отношусь негативно. Почему? Потому что, как я уже рассказывал не одну историю, почему то все считают, что умнее других і могут изобрести колесо. Есть специальный э, орган, вот его логотип — Координационный штаб по вопросам обращения с военнопленными. Вам нужно обратиться туда, если у вас есть какая-либо информация. Э, вы просто обновляете эту информацию в официальном органе. Э, безусловно, ваше право заниматься поисками, делать что угодно, писать кому угодно. Но, знаете, «Красный крест» — это организация, которая работает на э, оккупантах. Они не решают обмены, они не принимают участие в обменах, они не формируют списки, кто будет обменен. Это просто организация, которая работает на Москву. Осознайте это все, я это всем говорю с первого дня. Это раз. Второе. Публикация данных человека в соцсетях. Ну, что это кому дает? Ну, давайте по-честному. Что вот вы опубликовали у себя в Фейсбуке и раз в день или там каждый день публикуете? На что это должно повлиять? Правильно, ни на что. Кроме того, что вы, если, например, ваш человек, который там попал в плен, ну, имеется в виду человек, там, муж, сын, брат, знакомый, является офицером, при этом он попал в плен, естественно, без опознавательных знаков, как ну, на войне не ходят с погонами, ну, это тоже все должны понимать. И я знаю истории, когда там майор попал в плен наш, при этом в плену он представлялся и проехало, что он там рядовой, и к нему, по сути, не было вопросов. Потом выставили в соцсетях, что он там из там, Разведбата, майор, короче, туда, и понеслась у человека прекрасная жизнь в плену, как того, кто обманывал, как, ну, то есть совсем другое отношение. Кому вы сделали хорошо, правильно, вы помогли русским понять, кто у них в плену. Ну так это не работает, но почему-то все считают, что вот колесо можно изобретать по новой, можно его толкать в разные эти в разные стороны. Поездки там в Рашку, ну, знаете, что вы станете просто героинями всех федеральных каналов. Если вы хотите, ну, пожалуйста, запретить вам никто не может, вы можете поехать, ну, и что дальше? Поэтому моя позиция следующая, что есть официальные органы, есть официальные структуры, у них есть представительство у КШ в разных городах. Там есть консультанты, там есть люди, которые помогут получить документы, справки и так далее и тому подобное. Еще обращаю внимание, что за деньги вы не сможете порешать вопрос, чтобы кого-то достать. Если у вас есть информация, что кто-то продает места в списках или еще что-то, вы можете обратиться в СБУ или прямо в КША к руководству, изложить там информацию и поверьте, там быстро разберутся. То есть мне в личку пишут там суммы от 500 долларов до 10 тысяч долларов, мы вам дадим типа помогите порешать и обменяйте. Нет, ребята, есть организация, которым этим занимается. И поверьте мне... Я там знаю многих, там за деньги вопросы не решаются. Вас могут разводить. Не ведитесь на тему того, что скиньте 2000 рублей, я или там Вова возьмет интервью у кого-то. Это по отношению к пленным. То есть у нас точно так же не работает по отношению. Не ведитесь на то, что скиньте 5000 рублей, ему ночью принесут телефон, он с вами свяжется. Не будет этого. Так это не работает. Поэтому не ведитесь на эти, не ищите щастя в неизвестных местах. Якщо вже це произошло, то э, слідуйте тому, що вам скажуть в Корнісоном штабі. І останнє запитання, яке стосується власне того, що відбувається в Росії. В Росії відбувається якась масова, починаючи да. ще з минулого року, э, масове засудження наших військовополонених, і вони говорять, що типу ось ця людина, злочинець. Ми його засудили, він обміну не підлягає. Тут два невеличких питання, які в принципі особливої уваги можуть не потребувати. Але що хоче Росія цим добитися? І зараз в соцмережах так само запитують, чому ми, як Україна, не можемо судити ну, тих, хто зараз нас в полоні серед росіян. А бачому ви говорите, ми не можемо їх судити? Правохронітельні органи їх судять СБУ, поліція судять воєнно Это происходит, и осужденных военнопленных достаточно много. То есть почему люди, которые не знают и которые не в теме, которые не в вопросе, вносят, опять же, создают социальное напряжение. Но ну, пойдите в СБУ, возьмите открытые реестры, посмотрите, сколько открыто уголовных дел, сколько идет следственных действий, их возят по местам, где они воевали. Это все есть, и их осуд... ну, происходит процедура. Поэтому это очередная там зрада, которую разгоняют люди, которые не в, ну, не в теме. Зачем говорить, что их не судят? Их судят. Ну, их, их судят и без вариантов. Поэтому это чистая манипуляция, почему мы не можем. А на самом деле в Женевской конвенции вот люди, которые там пишут, почему мы их не судим. А, а что написано в Женевской конвенции? Что комбатант не может быть осужден за то, что принимал участие в боевых действиях.